Те, шановні телеглядачі, це програма відверта розмова. Гість студії сьогодні Іван Кієнко, координатор громадської організації самооборона Майдану, член виконавчого комітету Черкаської міської ради. Вітаю вас. Добрий день. Іван, скажіть, будь ласка, в двох словах, що сьогодні відбувається у Черкаській міській раді? Те, що невідомо нам, депутати нам не розказують. Ну, Зараз є два процеси, дві проблеми, на мій взгляд, найбільші Черкаської міської ради, Це то, що. Ну, во-первых, не принят основной экономический документ, это бюджет развития, и ПСР, это программа, на которую он опирается. Ну и вторая большая проблема, это то, что у нас после революции, ну и по сути, после становления нового мэра, после становления нового президента, то, что нам вроде бы все, когда шли на выборы, обещали, депутатский корпус, совершенно не произошло изменение департаментов, управленцев, начальников департаментов, их замов, и самое главное, Ще менша проблема, що залишилися старі люди. Остались все те же самые старые принципи. Але ж міський голова не змінився, а, як ви кажуть, очільники департаментів не змінилися, і частина депутатів теж не змінилася. А, це заважає змінам? Ну, міський голова у нас старий новий, тобто він дійсно вже був міським головою, але в принципі виграв в 2014 році вже на виборах, скажімо, на демократичних, як вони пройшли, це вже избирательной комиссии. Депутатский корпус тоже частично изменился, и пришло какое-то количество новых людей с новыми взглядами, но их пока нет достаточно для того, чтобы действительно влиять на изменения в депутатском корпусе. Ну, понимаем, что среди 60 депутатов для того, чтобы большинство голосовало за новые решения, за новые принципы, Нужно 31 человек. К сожалению, эти 31 человек есть, но они не являются пока реформаторами в европейском ну, понимании этого слова. Они пока не готовы идти по тому пути, по какому шли поляки, прибалты и ну, для изменения структуры самоуправления местного. Иван, скажите, говорят про то, что в миске Раде есть депутатские группы. Ну, поделение депутаты между собой. Кто а, из них и шляхом реформ і готові працювати на громаду, А хто все ж таки лобіює свої а, інтереси. Проблема якраз в тому, що то ли законодавство, то ли старі привички, то ли внутрішньопартійная дисципліна говорить о том, что нам показывают то, что в каждой из фракций практически в любой э в частном порядке, когда общаешься с депутатами, ну совершенно нормальные европейские люди, и вы, ну, как бы проявляют желание что-то менять. Но когда эти люди собираются там фракцией или же собираются там каким-то депутатским представительством, у нас получается такое, что включается ты, мне, я тебе. И вот как-то старый механизм, который у нас был раньше, вы мне проголосуете за площадку, я вам проголосую там за дорогу, он возвращается. Не хочу персонализировать, потому что... Уже об этом много говорили, проблем на самом деле много. И здесь, наверное, зависит не только от, все зависит не только от депутатов, зависит очень многое от департаментов, от распорядников коштов. Потому что какой бы мы хороший сейчас ПСР не приняли, какой бы мы хороший сейчас бюджет развития не приняли, это основная программа, по которому существовать городу в 2015 году. Кстати, он до сих пор не принят, хотя уже говорили, должен был быть принят еще на начало года. Качество работы департамента говорит о том, что чиновнику при, том, ну, при той логике, по которой он сейчас работает, его нельзя наказать за то, что он делает. Вернее, нельзя наказать за то, что он не делает, а можно наказать только за то, что он делает. То есть за бездеяльность их покарать не можно, что ты. И поэтому эти чиновники, они выполняют тот минимум работы, который ну, им Условно говоря, їх встраю по суті. Якщо вони не допомагають якусь роботу, у них є мільйон причин, які э, причини відбираються на наше недосконалів законодавство. Скажіть, а от э, чи можемо ми тут на своєму місцевому рівні э, знайти такий механізм, який би сама територіальна громада, представники її э, впровадили і ну, можливо на? Людей розсуд виставляли, кандидатури, працю людини, як вона виконує свої обов'язки. І чи гідна вона бути на цій посаді, чи ні? Чи ну, шукали я ви механізми? Два механізми виходу із ситуації, зложившися. Перший зависить повністю від людей, вторий, зараз зависить від мера депутатського корпусу. То, що касається людей, это... Присоединяться к народному контролю через общественные организации, существующие, или создавать ну, свои объединения, неважно, будь то это объединение жильцов дома, ОСББ, они могут с помощью ОСББ в том числе контролировать, приходить на э, сессии, приходить на ВКонком, давать предложения, давать проекты, решения, то есть менять по сути структуру. И в большинстве ВКонком будет прислушиваться на все эти здоровые, нормальные предложения людей, когда они действительно приходят и участвуют в процессе. Второе то, что касается депутатов. Корпуса и мэра, потому что они голосуют за это. Мэр дает э, на сессию проект решения о изменении структуры э, исполнительной власти городской, вот, в которой должны прописаны быть не просто э, по, ну, заново переназванные департаменты для того, чтобы убрать там, определенных одиозных начальников департаментов. Это только пол ну, беды и, и часть задачи. В, в, в основном и очень важно, это то, чтобы люди, которые назначались потом на начальников департаментов, назначались только на конкурсной основе, а не единоличным решением одного человека. И потом за их работой потребно э, Второе, Это иметь возможность их уволять, увольнять по более простой процедуре, чем есть сейчас. Потому что начальника департамента сейчас уволит ну, практически невозможно за бездеяльность, за которую он может просто сесть в кабинете и сказать, ничего подписывать не буду ничего не буду делать и полностью заниматься саботажем своей работы вот условно сейчас у нас на департамента свиты идет 40 миллионов гривен на энергосбережение это как бы ну частично их профиль а частично не их потому что это установка в школах окон утепление фасадов и так далее то есть это вроде бы и, и житлово-коммунальное, что... и освита, да, uh -huh. потому что в закладах освиты. Вот сейчас посмотрим, как департамент с этим справится. А сумма очень большая, и если мы эту сумму в этом году освоим, то нам от, от, от этой суммы в следующем году уже будет очень большая экономия, потому что мы получим зимою до 20% в сделанных объектах энергосбережения. А при той цене газа, которая есть сейчас, она будет еще... Ну, дорож, мы знаем, в следующем году это будет достаточно серьёзные деньги, сэкономленные, сохранённые черкащанами, потом пущ-пущенные на какие-то другие социальные программы. Іван, чому так? От якось коли прийняли виконком, обрали. А було спокійно. сьогодні все більше і більше конфліктів між вами і депутатами. Ну, когда шли, мы шли в виконком, я думаю, вот кто следил за этим процессом, кто это помнит, вот к нам очень много было Как бы вопросов, что это наша просто вот политическая какая-то своя цель. А это было не цель, это было средство. То, что мы попали в иконку, мы всегда и сразу говорили депутатам. Причем даже тем депутатам, которые за нас проголосовали, мы некоторых из них, многих даже из них сейчас критикуем за определенные решения. Мы говорили, что ну, у нас нет задачи просто прийти в иконку и там протирать штаны. Есть задача прийти с определенными... Э определенными проблемами, которые нужно решить, и задача прийти с определенными задачами, которые нужно решить. Сейчас эти задачи, к сожалению, вообще не выполняются. Почему сейчас вот такая точка кипения? Потому что о, были заявы про то, что вы э, все члены Виконкома на громадских засадах готовы выйти из Виконкома. Почему э, уже такая конфронтация просто началась? Э Процесс любого конфликта, он не разворачивается за один день. Одно голосование показало, что нас где-то обхитрили, обманули. И громадскость не отстояла. А мы не имеем большинства в иконкоме. У нас 5 человек от кордоносейной рады и 10 человек от депутатского корпуса. Если бы нас было так, как мы настаивали, половина на половину, то мы хотя бы могли бы ну, блокировать и решения, которые на наш взгляд, несправедливо и говорить, искать компромисс. Но мы имеем 5 голосов, депутаты имеют 10 голосов, а для голосования им нужно 8 голосов. То есть они как-то между собой находят какой-то компромисс и находят, за какие голосования, как это проходит. Не проходит оно с первого раза определенное одиозное голосование, которое у нас были. Они проходят со второго, не проходят со второго, проходят с третьего. То есть у нас есть такой еще Вибачьте, они разработали схему, как и дослухатись до вас, как до громады, а представники Але в той же час ну, обходит это, законодательство. Так? Говорит о том, что если проект решения не был проголосован, он автоматически не снимается. Он выносится заново на голосование. То чтобы его снять полностью убрать как проект решения, к примеру, у нас есть там одиозная какая-то стройка в Черкасах, неважно какая, да. Вот ее выносят на Выконком. Потому что Выконком до да, недавнего времени выдавал разрешение на строительство, так называемое место будивниумого. Вот ее выносит. А Сейчас законодательство все? изменилось, скорее всего, это уже не будет на наша полномочия. И это хорошо, потому что э, в Иконком в нем нет э, архитекторов, в нем нету... Э, в нем нету... Це это должны так? делать профессионалы. Мы берем на себя только политическую ответственность. Угу. Быть или не быть. Вот это там, ну, так, угу. процесс. А это не совсем правильно, потому что этим должны заниматься профессионалы. Вот были у нас там определенные одиозные стройки, которые, ну, помним, в Черкащане вокруг них было И? много шума. Выносится эта стройка на Выконком. Первое, первое э, заседание, решение не принимается. Набирает там 6 голосов. Второе заседание решение не принимается, набирает 7 голосов. Третье решение, э, заседание решения принимается, набирает 8 голосов. Кого-то просто уговорили. А... Просто подошли, нашли механизмы, пообещали что-то. Э, если бы был бы механизм, что автоматически при непринятии решения, значит, оно должно или дорабатываться, или вообще сниматься. Тогда бы, э, у департаментов хотя бы появлялось бы желание что-то делать. Они без изменения никакой даже запятой, одну запятую даже в проект решения не добавляют, они его просто тупо подают, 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 пока вот эта политическая досильность, пока ну, одного из этих, э, там не хватающих голоса, где-то с кем-то не договариваются, где вот. Цей відсутність соціальної свідомості. А вы знаете, я думаю, это э привычка жить так, как мы жили 20 лет. М-м, Ты за так? по принципу дикого капитализма украсть и переехать за границу. Привычка зарабатывать здесь, а жить где-то в другом месте, другими делать себе царские села, коттеджные городки, в которых другие социальные условия, питаться в других ресторанах, ходить в другие магазины. То есть не жить в том социуме, делать себе дороги, как у нас тулуб к своему дому, вы знаете, да, проложил Шевченко, как раз тот кусок, который уже ремонтировался, но ему все равно было плохо. То есть это просто привычка не жить среди основной массы людей и не видеть те проблемы, которые создаются такими решениями. Потому что любое решение, оно создает как негатив, який то определенне, так і определенний позитив. Но только вопрос для якого количества людей негатив і для якого позитив. останнє у наших ефірах теж були заяви депутатів сьогоднішніх, які є в міській раді, про те, що ви так активно, представники виконавчого комітету на громадських засадах, так активно показуєте свою позицію, тому що попереду вибори і ви збираєтесь на них йти, тому ви займаєтесь просто самопіаром. Часть людей, наших активистов, мы делегируем в депутатский корпус для того, чтобы усилить депутатский корпус людьми с новыми европейскими взглядами. Но это не уменьшит наш громадский сектор. Большинство людей, которые занимались как громадский сектор, как волонтеры, останутся в громадских организациях. Но надеемся, что депутатский корпус станет у нас после следующих выборов лучше. Дякую, я теж на це сподіваюся. На це напевно, і наші шановні телеглядачі. глядачі. Дякую вам за те, що дивились нашу програму. Це була відверта розмова. До зустрічі.